Итак, Yes. You can go for Deepak question. yes. Where is Deepak? Show me. Пятый вопрос от Дипака. Где Дипак? Дипак где? Deepak is here. Подними Okay. руку. Okay. He must be watching. So you ask the question. Если я правильно понимаю, у каждого саньясина свой северный кунсангар. Вот прямо сейчас, когда Дипак не видит кунсангар, существует ли кунсангар? И если да, то где он находится для Дипака и в каком виде? Deepak, his question I will read in English for И people. сейчас вам же прочтет на английском. Deepak has asked, if I understand correctly, each sannyasi has his own Kunsangar. Kunsangar is the place where we do every time meditation camp. Is a Buddhist monastery. We do meditation camp there every year, twice a year. Кунсангар — это то место, где мы каждый год проводим медитацию два раза в год. So, Deepak, our own center, our own ashram, our own commune, or monastery, or meditation hall, whatever you call, it is within us. И, Дипак, что я хочу тебе сказать? Наш медитационный зал, наша коммуна, наш кунсангар, он всегда внутри нас. The outer meditation monastery is just to help us to go inside, inward. И внешний монастырь, он нужен только для того, чтобы мы могли идти внутрь. And this corona also has the same message. И у короны тоже такое же послание, что мы должны идти внутрь. Most of our friends is confined all over the world inside their home. They cannot go out. И большинство из наших друзей по всему миру сидят дома, они не могут выйти на улицу. So Deepak, this is the best time because you can't go out. So try going in. Итак, Дипак, если ты не можешь выйти наружу, надо идти внутрь. Corona has provided a very good opportunity for also sannyasis and all meditators who meditate and do inward journey. It has provided a wonderful time to go in, go within. И корона создала для нас такую чудесную возможность, чтобы мы могли пойти внутрь. Deepak, here at Tapovan, we have enjoyed these 2 months of lockdown so much. И, друзья, вот эти 2 месяца короны мы в Тапобане наслаждаемся так сильно. Our meditation has deepened because people are not coming from outside and we are not allowed to go outside. И потому что, сюда не могут приехать люди, и мы не можем выйти наружу. So this year we are not meeting at our Moscow Kunsigar. This May at least. I don't know about September, what will happen in September. И в этом году, в мае, мы не смогли встретиться в Кунсангаре. Насчет сентября я пока не знаю. But our own ashram is always within you. Но наш ашрам, он всегда внутри нас. I understand the outside Buddha field is very helpful. Without the support of outside Buddha field, it is very, very difficult to find out our own inside temple. И я понимаю, что внешнее поле Будды также очень важно. И без вот этой внешней поддержки нам очень сложно найти свой ашрам внутри. But ultimately, we have to go in. There is no satisfaction and no end of outward journey. Ultimately, the only paradise is within us, our own center. И в конечном итоге мы должны прийти к нашему центру, потому что вовне ничто не сможет удовлетворить нас. So, Deepak, you are a very sincere seeker, meditator. You have not missed any meditation camp in Moscow. Дипак, ты очень искренний, ищущий, и ты не пропустил ни одного кемпа в Москве. So I know that you can meditate. You are matured in meditation. You are already seasoned sannyasi. И я знаю, что ты уже очень зрелый саньясин, у тебя очень зрелая медитация. So it is not only for Deepak, it is for all my friends who are watching me. И in это this. не только для Дипака, это для всех друзей, которые сейчас смотрят нас. Take this opportunity of Corona crisis
to go within us. И, используйте эту возможность, во время короны, во время кризиса идти внутрь. It has provided a situation that we cannot move much outside and not many visitors come to visit us. И у нас сейчас такие условия, что мы не можем идти, наружу, выходить из дома, и у нас не так много посетителей. So close your eyes and try to find out your own ashram, your own kunshigar within you. И поэтому постарайтесь закрыть глаза и найти свой собственный ашрам внутри, свой собственный кунсангар внутри себя. Then the corona crisis can become a blessing in disguise. И тогда этот кризис короны станет для вас истинным благословением. And my dear friend, I tell you, we are enjoying this time. We have more free time for going into meditation, and our meditation has become longer and sometimes we sit for hours, 4 hours, 5 hours, and nobody feel hurry because there is no place to go except inside. И, друзья, мы невероятно наслаждаемся этим временем, и у нас намного больше времени для медитации. И иногда мы сидим в тишине по 4-5 часов, и ничто нас не отрывает. And my friend Deepak is little bit serious person. И Дипак очень серьезный человек. So I will ask Deepak that read some joke books, and there's a lot of funny things in internet, no? Поэтому, Дипак, купи себе, пожалуйста, сборник анекдотов. And you also laugh. You are very sincere meditator, but you should enjoy the laughter side of the life. И, пожалуйста, смейся. Ты очень серьезный и искренний искатель, но нужно еще и смеяться тоже побольше. Have a good time, Deepak, and we'll meet existence as existence may allow. I'm very eager to meet you. И наслаждайся вот тем временем, которое нам сейчас дано. И я очень буду рад тебя видеть в следующий раз.